Так, немножко, короче, начало делать куда-то от кондиционера. Я заглушил его, чтобы вода в гур не попала. И в кондиционер заглушил. Сейчас это все будет паром промываться. Пар у меня вот титан на старте. В общем, вот, потихоньку я разбираю. Сейчас я дойду до масляного теплообменника. В прошлом видео я спутал масляный теплообменник вот с этой схемой. Это для ЕГР охлаждения. На эту сажу, масло, просто сюда смотрите, на эти слои. Видно, нет? Вот сюда смотрите, это просто по-братски. На этот слой. Теперь вот сюда смотрите, вот этот. Смотрите, видишь, как машина будет работать, как она. Просто жесть. Это масло, бля. На ее слой просто посмотрите, дырка здесь, отверстия нету, почти дышать нечем ему. Посмотрите. Вот, ребят, я дошел до масляного теплообменника. Вот эта штучка называется масляный теплообменник. Короче, здесь прогуливают масло. Отсюда заходит что-то, вот так. Потом плюс она охлаждается также же с жидкостью, тосол. В общем, и перегревать его нельзя. И надо следить за этим параметром, чтобы он был постоянно чище. Ну, год, два, три его нужно снимать и проверять. Короче, еще раз повторяю. Вот. Она должна спокойно проходить. Потом плюс. Я не знаю, а мне... Хер его знает. Ну, проходит неплохо. Фу. В общем, масло я заметил, что четко проходит. Без всякой такой задержки особо. А вот это можно сказать, что 95%, но 90% точно она забитая. Вот отсюда она заходит. Это охлаждение тосола. Антифриза, да? Тосол, что там? Антифриз. Можно сюда залить дюден. Он оттуда все, что нужно, накипь съедает, вычисывает. Именно дюден. Так, все. Немножко привел порядок. Помыл все, что нужно. Помыл все вещи. Завтра должен приехать двигатель. Завтра или послезавтра начнем устанавливать двигатель. В общем, так. Я в шоке от себя. Жесть. Я даже не знал, что я в таком плачевном состоянии. Вот спецовки мои все. Посмотрите, да, на мое лицо. Вот эти руки. Не дай Аллах Всевышний, чтобы я в этом мазуте, чтобы работал. Никогда в жизни не любил автомобиль чинить. Вот эти мазутные там трактора, мактора, вот это, двигателями. Не, это не моя профессия. На меня посмотрите просто.